20 сечня, 20 января, понеделок, начало, начало трудовой недели вместе собираемся, читаем слово Божье и, и молимся, молимся за то, чтобы война в Украине закончилась, за церковь молимся, чтобы мы могли исполнять то великое поручение, которое Господь доверяет нам сегодня, и мы приглашаем всех всех людей, у которых есть в сердце такая боль за Украину, за людей, которые сейчас находятся в бедствии, в страхе, подавлены. Есть одна лучшая, э, благая весть, новость всегда, на все случаи жизни. И мы не устаем ее повторять, а наоборот. Мы провозглашаем то, что Христос народился, славим у его. Сегодня мы опять читаем о Рождестве, Приготовьте Библию. Сегодня мы читаем из Евангелия от Луки, 2-3 глава и 2 Паралипоменон, 20-21 глава. А я поприветствую, э, кто с нами в это утро. Это наши друзья, наши соработники, соратники. Андрей Игоревич, доброго ранку вижу. Андрей Игоревич. Так. Э, Владимир, Доброе утро всем верующим, Господа нашего Иисуса Христа. Андрей Косолапов, доброе утро, Валерий Коверниченко, Олег Демиденко, Андрей Чумак. Доброе, доброе утро всем любящим, Слово Божье и молитвы. Владимир Ларичкин, Павел Стефанов, доброе утро. Так, Церковь Благодать просит нас поддержать. Это легко сделать, если вы поставите лайк, напишите какой-то комментарий, может быть, вашу молитвенную нужду, зададите вопрос или ваше пожелание. Мы обязательно помолимся за вас. Доброе утро, Татьяна Крутенко, Кирилла Нуфриенко, Марина Медведева, Виктор Барский, Сергей Калинин с нами. Володя Кужухин, Олег Волошин, Гри Григорий Воловей, Саша Соломаха, Сергей Кураж слушает, Евгений Николенко, всем добра, братья с колонии номер 94, Елена Васильевна Демидова, Саша Завгородний, Южная Корея, Влада Колосавцева, доброе утро, Людмила Чумак, Юлия Стрижная, Сергей Стрижный и Людмила Шувалова, это все, кто, кого я вижу на нашем канале YouTube. Но есть также у нас трансляция на странице Facebook, поэтому все возможности, технические возможности есть, надо только, чтобы у нас было теперь в сердце желание теперь обращаться к слову, обращаться в молитве к Богу и получать от Него благодать и силу для того, чтобы преодолеть преодолеть вот те трудности, которые есть в нашей жизни, и не только сами. А еще другим людям помочь, поддержать в вот это трудное и темное для всех нас время. Читаем в утешении, читаем в ободрении, читаем для радости Слово Божье дано нам, для наставления в праведности, для того, чтобы в нашем сердце был мир. И вот здесь, в Евангелии от Луки, 2 главе, описываются события Рождества и встреча. Встреча ангела с пастухами, и Он возвещает им благую весть. Сегодня не, нам не нужны ангелы для того, чтобы услышать Благую весть. Нам надо прочитать прочитать и услышать. И услышать это не только в разуме, услышать это и в совести, и в сердце. вот Что сказал им ангел? Вот это вот, на любой страх, на, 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 любое, на любое угнетение. Мы, у нас есть вот такой ответ. И сказал им ангел, не бойтесь. Десятый стих. Я развещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился нам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. Ожидание Божьего народа – это Мессия. Вот они ждали Ветхий Завет, ожидание. И вот это совершилось. Это произошло. И вот такое незаметное маленькое событие, вот бы, где это происходило, что это такое? Родился в гостинице, не нашлось ему места нормального, родился в хлеву, не нашлось в гостинице места. И вот это незначительное, казалось бы, малое такое событие, вот мы пренебрегаем часто такими, оно повлияло на всю историю человечества. Так и здесь мы можем быть зациклены, знаете, на великих каких-то сейчас, э, там, э, инаугурация Трампа, там... Э, и любые другие события, которые нам кажутся великими, но обратите внимание на то малое, которое рядом с, вас, с вами и может вас порадовать. Это день рождения дочери, это сегодня встреча с людьми, предстоит вам на работе или там, где вы будете сегодня. И это может послужить вам к радости, к ободрению, к тому, что вы можете поделиться с людьми вот этой великой радости. Посмотрите, как, как люди подавлены из-за войны, как люди находятся в тревоге, как у них в сердце вселилось беспокойство, нет, нет мира. И вот это слово, слово о Рождестве, слово о том, что есть новое начало, и есть радость, которая всем людям, это, это, это Господь сделал доступным, верою каждый, кто может принять Иисуса Христа, получит эту радость. 14 стихе. Слава Вышних Богу, на земле мир и в человеках благоволение. Скажут, где это? Ну, где это сегодня, когда война? Где этот мир на земле? Где этот мир? А мир в сердце. Воздаем славу Богу Вышних за Христа и получаем мир в сердце на земле. И в нас теперь, в нас теперь живет Божье благоволение. Теперь мы люди не проклятые, а благословенные. Те, которые, которые являются благословением или источником благословения для тех людей, которые нас окружают. Читаем о Симеоне, о встрече, о том, о том, который ждал и был некоторый человек Симеон в Иерусалиме, который был муж праведный, 25 стих, благочестивый и чающий, ждущий утешения. Израилева, и Дух Святой был на, ним, на нем. Как мы можем знать, Дух Святой на нас? Дух Святой на нас, когда мы ждем, ожидаем утешения, ожидаем ту надежду, которую Господь нам дал во Христе Иисусе. Вот это вот Дух Святой, Он постоянно говорит нам об этом. Написано о Христе, что Он был младенец, посещал храм с родителями и возрастал возрастал во всех направлениях, 52 стих, и преуспевал в премудрости, Слово Божье, в возрасте физическое, в любви у Бога и у, и у всех э, человека. Вот в этих направлениях належит и нашему внутреннему человеку, новому рожденному от Бога, тоже возрастать через Слово Божье через молитву, общение с верующими людьми, через свидетельство об Иисусе Христе, через дела милосердия, которые Бог повелел нам совершать э, людям, которые нас окружают. В третьей главе мы читаем о э, э, крещении. Иоанн Креститель, крещение, проповедь о крещении. Приготовьте путь Господу. Сделайте прямыми стези Ему. Вот в четвертом стихе написано, и мы все, как свидетели, как благовестники, мы возвещаем людям, приготовьте путь Господу. Как это можно сделать? Покаяние и вера. Покайтесь и веруйте. Через это придут в нашу жизнь изменения. Не надо обвинять других. Не надо требовать это от другого. Надо это принять для себя. А всегда есть в чем каяться. Всегда есть в чем изменяться. Не меняются только, вы знаете, кто не меняется. Вот здесь замечательно к нему обращаются воины. Что делать? Что делать нам? Мы же воины. Он говорит, никого... 14 стих, Никого не обижайте, не клевещите. И довольствуйтесь своим жалованием. Не будьте мародерами, не будьте насильниками, не будьте негодяями, а будьте людьми, которые защищают. Будьте защитниками. Должно быть государство, и оно должно нормально функционировать, если у него есть закон, у него есть армия, у него есть полиция, и тогда это, это называется общая благодать. Поэтому и воины, наши защитники, пусть прибудут сегодня под Божьей защитой и под Божьим благословением, чтобы никто не погиб, чтобы все вернулись живыми домой. Мы молимся об этом. Каждое утро. Воины это тоже служение. Не напрасно. Божий слуга написано: носит меч. Апостол да, говорит. Много сегодня вопросов из-за войны, там, одни в одну сторону, из-за страха, другие смелые, сильно обвиняют тех, кто немножко боится или, или сильно боится. Вот. Но каждый должен заниматься своим делом. Воины-защитники там, на передовой, нас защищают, мы здесь их всячески. Как можем мы их поддерживаем в этом в этом смысл, а иначе иначе зачем? Также у нас есть второй парлепанон, там молитва Ясафата, царь и в сложных обстоятельствах, что надо прежде сделать без молитвы не стартуй. Все начинается с молитвы, когда страшно когда безвыходность, когда безнадежность, тогда единственный способ и самый важный, что мы можем сделать, это помолиться Богу и вспомнить. Вспомнить о его великих делах, как это сделал Иосафат. Он сказал, Боже, отцов наших, 6 стих 20 главы, не ты ли Бог на небе, и ты владучествуешь над всеми царствами народа, и в твоей руке сила и крепость, и никто не устоит никто не устоит против тебя. Не ты ли, Боже, наш изгнал жителей всей земли перед лицом твоего Израиля, и отдал ее все меня Аврааму, друга твоего Наве. И Асафат напоминает, как бы напоминает себе. Богу не надо напоминать, все помнит. Напоминает себе о всех Божьих делах, которые он совершил вчера. Бог не меняется. Иисус Христос вчера, сегодня его веки. Тоже. Поэтому наша молитва. И вот один из пророков, ободрил 15 стих слушайте все иудеи, жители Иерусалима и царь Иосафат, так говорит Господь к вам, не бойтесь и не ужасайтесь множество всего великого, ибо не ваша война а Божья не наша война, а Божья отдаем, отдаем в его руки, любящие и заботливые и защищающие каждого из нас руки, отдаем наши нужды сегодня из-за этой войны, из-за множества врагов, из-за его силы, из-за того, что он большой, большой шкаф падает громче, да. И мы вспоминаем историю Давида и Галиафа, и мы ожидаем такой же победы от нашего Господа Иисуса Христа. Давайте вместе друг за друга помолимся. Отец небесный, мы благодарим тебя за этот день, за это утро, за предстоящую неделю и просим твоего благословения для Украины, для нашего города Днепр, для, для защитников наших, Господь, защити и сохрани их в это трудное э, бедственное время, дай им твердость и мужество для победы. За Церковь молимся, чтобы мы были все исполнены силой Святого Духа и служили людям, проповедовали Евангелие, и, и, Ты даешь нам каждый день встречи с людьми которые нуждаются в тебе. Также молитва за тех, кто выехал за пределы нашей страны и поддерживает Украину и церковь. Благослови их обильно, Господь. И пусть благодать Господу нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа да будет со всеми нами. И Божий нам скажет, аминь. Будьте благословенны, хорошего вам и мирного дня. С миром Божьим.